У нас игра Sigma Directive против Intelligent Pineapple. Intelligent Pineapple русскоязычная команда. Это коалиция 4 русскоязычных тегов. Это STRB, Core, Military Brothers и Borna. Играют против Sigma Directive. Это американская команда, коалиция SQD и SIGTAG. Да, я уже на сервере. Команда почти в сборе. Осталось несколько человек. Ждем несколько человек, должны заджойниться. Сейчас громкость ставим. Что да, карта играется у нас Аль-Басра. Она является собой непосредственно сам город Аль-Басра с несколькими точками внутри. И отдельный западный компаунд Аль-Хора. Имеются мосты. Предполагается минирование мостов. Мосты это ключевая дорога с американского мейна, да, и, собственно, предполагается минирование стороной МИА этих самых мостов, чтобы блокировать американцам мейн, затруднять им логистику непосредственно. Вот сам город Аль-Басра, в нем аж 6 точек. Есть восточный остров, соединенный мостами с самим городом. Ну и есть еще 20 основных моста с мейна МИА. Сильной стороной здесь считается МИА. За счет таймингов, за счет того, что на их стороне, то есть по сути город принадлежит им, как бы основные центральные точки почти все находятся на стороне МИА, и тут очень дисбалансная карта, и играть за США, конечно, здесь довольно затруднительно. В общем, посмотрим, что у нас наши русскоязычные ребята смогут противопоставить. Будет интересно поглядеть. Играем первую игру на стороне, точнее на сервере Чикаго, американский сервер. Соответственно, у ребят там по 150-200 пинга, у кого-то 224. Но в основном в диапазоне от 150 до 200. У меня вообще 300 почему-то пинг. До 200 падает. Странно. Ну, американцы, да, на домашнем поле себя чувствуют комфортно. Так, у нас почти все в сборе. Вроде ждем последнего игрока IP. Sigma Directive в сборе. Решили себя в компетитиве попробовать ребята из русскоязычных паблик тегов. И, в общем, такой первый у них серьезный турнир. Первый у них такой серьезный турнир. И да, и не повезло ребятам, и попались они на спитов. И, в общем-то, там игра была довольно тяжелая, мягко говоря. Да, ну избили спиты IP, как бы если говорить мягко, без всяких обхождений углов. То да, спиты просто избили IP, и я думаю, что IP тогда поняли, что они попали далеко не в сказку, и что такие турниры, на которых участвуют сильные команды, да, это довольно болезненно, это довольно тяжело играть. Надо обладать определенным экспириенсом, я не знаю, нужно перед этим играть турниры поменьше, наверное. Не знаю, я, честно говоря, плохо
Плохо знаю за бэкграунд этих команд. Вообще практически никого из них не знаю, из этих ребят. Практически ни с кем не знаком. Ну, в принципе, да, я никого, наверное, и не знаю из всех этих ребят. Наверное, СТРБ. Ну, я так понимаю, отряды они не миксуют. Я так понимаю, что нет микса в отрядах и играют, собственно, каждый тег в своем отряде играет. Ну да, но не знаю, как по мне, когда в коалициях играешь, все-таки микс в отрядах это довольно хорошая штука, которая импровит, позволяет по профилям отряды раскидывать, там, в штурмовые отряды закидывать сильных стрелков и дает определенное преимущество. Нужно этим пользоваться, но в коалиции такое дело тонкое, и я так понимаю, что это у них первый опыт такой коалиционный, ребят. Мне будет интересно смотреть, потому что до этого я не видел вообще игр IP, и вообще, честно говоря, вообще без понятия, как они играют. Я только смотрел скорборды их игры со спитами, саму игру со спитами я не смотрел, не увидел для себя ничего интересного в этом просмотре. Мне хватило скорбордов. IP ready пишут. Sigma, я так понимаю, тоже в ready. Получается, за сильную сторону на плохом пинге начинает IP. Потом будет свич сервера на финский сервер. Второй раунд будет играться на финском сервере. Мы за Мия. Он, типа, один рестарт тяжел. О, Если что, прошу отнестись с пониманием, потому что я последний раз кастил вообще игры прошлым летом, это практически год назад было, и как бы я сейчас немножко... Для меня это немного тяжеловато сейчас. Но я надеюсь, что я поймаю волну, и игра, надеюсь, пойдет в равном ключе и не будет одностороннего избиения. Да, подожду, пока ребята создадут отряды, и создам последним. Почему-то резнулся он в нераспределенных про. Чтобы это не значило, не знаю. Новая мета какая-то, да? Не думаю, что он будет создавать отряд свой. Поэтому, пожалуй, создам. Парень... Не очень понятно, что он делает. Проследить надо немного за мейном, чтобы никто не двигался с мейна. Наказывается правилами. Техника стояла. Послушать, наверное, что ребята говорят. Ты вообще не в отряде у нас даже.
Короче, чтобы нас не закрыли сразу, мы должны дать время, чтобы они их опустили. Нашел себе отряд в ПРО, я так понимаю, да? Наконец нашел себе пристанище у Фоги. Ну, отлично, я рад за него. Ты на север поедешь по дороге? Типа... На восток, а потом на север, на Айленд. Не понял. Вот через северный выход поедешь, да? Так, пока можно меточки посмотреть. Стоят тут в маркеры. Ты по какой стране идешь? Город, ну да, будет оказывать давление на город по всему фронту с нескольких флангов. Разъедемся, да, тут без этого, без Да, подваления. пропустите, пожалуйста. А тут вертолет предполагается от IP на Альхору. Мне только спросить. Да, нормально. А, Спросили давно. Сигма, кстати, Блядь, главное, SD-шки пинг 220. пользоваться дропом со страйкера. Ну, да. Фулл пачка сидит в страйкере. Вертолет Все патриотичное настроение. Царит, я так понимаю. Да, один человек в вертолете у SD-шек. Раб с 5 людьми. Четверка в одной логистике. Да прибудет с нами сила. Четверка в другой. Еще один раб с четверкой. Довольно равномерно. В основном большая часть пехоты в одном страйкере сконцентрирована у Sigma Directive. Ой-ой-ой, сейчас плохой разъезд был. Врезались в дерево. Ну, ничего. Тайминги вроде позволяют такие оплошности. Конечно, такого лучше не допускать. Разъезд здесь у Sigma Directive. В город едет большая часть команды. Остров логистику посылают IP. Вертолет на западе где-то. Колонна едет, как в симуляторах у SD-шек. Врываться в город. Что тут по контролю карты вообще? По-моему, проблемы с таймингом у IP. Что я смотрю, постоянно у них техника врезается, тормозится и теряет драгоценные секунды, чтобы разъехаться по таймингам, занять выгодные позиции. Так, тут дроп на Семире будет. Должен быть какой-то ПВП. Слышали? Нет? Должны слышать, да? Серый будет проходить, отряд. Страйкер запад на гул, на Так. Закрываю здесь капрала. Крылья. Крыл. Грамматику тоже закрыли. Страйкер заехал в Вестерослерс. Сейчас встречают, но по всему фронту сейчас будут заходить. Здесь еще 4 айпишника. Вот по флангу пробовать заходить, и надо вайпа действительно вот эту всю историю с мрапа. И тут еще произошел дроп со страйкера в спину с раликом. Фулл сквад высадился. И тут на юге West Outskirts еще у Sigma Directive пехота. И отлично, отлично. Сейчас просто с двух сторон зажимаю точку. Уже поставлен хаб на севере. идеально. Что тут? Сэра. Разменов много произошло. Здесь трупы. Много трупов. Поразменивались ребята здесь в компаундах, но все равно тут Sigma Directive выиграла эти файты и остались живые, и будет сейчас разрез. Плюс еще докопается хаб и будет рез дополнительный с севера. Южный ралик делает свое дело, и южная пачка SD-шек, она просто берут в клешни, по сути. И вот сейчас вот эта узкая группа ребят на West Outskirts, она просто сейчас в клешнях окажется. Потому что уже тут просто в окружении берется вся эта группа. И да, тут они уже будут фармиться сейчас в скором времени. Страйкер погнал со второго. И едет на запад. Бам-бам здесь своим отрядом заходит. Прокидывает рикошет гранаты.
Ой, все равно ловит ее, доктор Пеппер. Ой-ой-ой, неприятно. Еще гранаты заходят в компаунды. Вообще есть понимание, что тут хаб? На Альхоре. Хаб нет. Блок хаба был. Хаб в этом здании находится и Северный Wi-Fi, да, мимо проходит, пока не понимает, что тут хаб. Понял. Альхора, как дела? Рендей. Рендей. Сейчас они начинают потихоньку захватывать Альхору. Говорит Рендей, а на самом деле Альхора уже вся кишит вражеской пихотой, если мы так Фога на посмотрим. порте нужен уже. Уже едем, да? порядка 20 человек. Да, Немножко захватывать. Ну, хотя нет, это тут речь про Альхору на западе. Прошу прощения, перепутал. Да, Outskirts полностью потерян. Взяли в клешни SD-шки West Outskirts, что на Альхоре тут неудачная попытка блока. Я так понимаю, что пробует Рендей блочить, но находит пути в триггер. Тут Роналдо Бурганти, я так понимаю, в триггере сидит и кэпает точку. Да, вот он тут. Снейки. Многие не торчат. А, он просто в сейве сидит здесь и... Ну, Капрала есть шанс его найти. Есть шанс найти. Должен пройти поближе. Уешет Капрал. Хельвига увидел, да? Спотнул его. Денвику. Ну, пока занят стрельбой. Время, секунд идут, и SD будет точку забирать. Собственно, с этого благополучно гивапнуться и, да. Уйдут на активную точку. Еще есть Ньют тоже. Да, да. В триггере. West Outskirts полностью пропушен здесь. Очень много SD-шек. Начинает движение на восток. Альхору. 4-й отряд SD. Стой, перебежу. Ну, дела, в общем, идут так себе, мягко говоря. На мне Юги от нас. Одна из фоб чуть ли не под мейном стоит. Фобу. Да. Рональду спотнули, он ушел на крышу. Живая здесь, перевязался. Медик, кстати, сам себя лечить не стал. Принял. Ну, сейчас чекаю. Хорош, Роналду, но разменивается, и тут просто на него толпа выбежала. Айпишек. Я внимаю. В общем, да, как выходцы из Кавказских республик, они пропушили Роналду. Но Ньют, я так понимаю, в триггере, да, он дозакопал точку, и, в общем-то, можно SD-шком тут кивапаться, наверное, и уходить в город. Кстати, Птур, кстати, у SD-шек здесь чекает полностью середину карты. Тут выезды между Альхорой и Альбасрой непосредственно. Тут фулл отряд у Рендена не актуали, транспорта у них нет. И надо как-то перебрасываться. Актуальные точки. Это проблемы, которые он должен будет решить. Большой разрез у IP проходит на Куртьярде. Первый отряд Гнола здесь пытается по северу пропушить, но получают их. Тут ничего интересного, тут позиционные какие-то перестрелки, здание на здание. Так, мы стягиваемся на контряут в помощь. И северу начнем давим. Кортьер. Ну, вот это, понятно, все. Тут Гнол тоже снимается, и не будут они тут уже пропушивать. И сейчас все команды, я просто так понимаю, на деф Кортьярда встанут здесь и... Но деф тоже довольно хаотичный. Нет сквадных, нет раликов по флангам. Контроля карты не имеется здесь. SD почему-то тоже слишком много времени на этом флаге сидят, на West Outskirts тоже мне, честно говоря, непонятно. Что они там... Почему они там заняты, честно говоря, мне не очень понятно. Тут фулл отряд сидит на флаге и... Слишком много
Вот тут сконцентрирован, как по мне. ОСДшек. Ну, начинают они потихонечку уже движение на юг и будут выходить на этот западный фланг и пробовать продавливать IP с фланга. Но IP никакого контроля карты не демонстрирует. Хотя, по идее, должен быть отряд на фланге, чтобы контролить забеги тоже с фланговых позиций. Тут вообще бам-бам в наглую просто уже по точку проходит. Посмотрим, что у них получится у этой тройки. Каски на них стоят, есть инфа по ним. Ну, гнол... На контуяут север гнап едет. Через гастейшн нас крутит. Через гастейшн крутит нас. Неудачные попытки запушить у Бамбама. Всех тут позакрывали. Слишком много IP тут сконцентрировано. Наверное, больше половины команды здесь сидит, если не 60%, не 70%, наверное, где-то так. Игра проходит в позиционную фазу. По западу, как и говорилось, вышла двойка здешняя. Отряд снайпера. И... Да, отряд снайпера. И сейчас они должны здесь поставиться. Спаунку некий вставить и пушить уже с ралика точку. Заправки идут пехота. Ну не знаю, ну вот такой вот оборону взламывать на самом деле довольно легко. То есть, когда нет контроля карты, когда вот команда зажимается в одних компаундах, когда играют очень узко в обороне, происходит всегда одно и то же, это окружение и фарм. Окружение и фарм. Есть рендей хотя бы на юге. Что-то он должен сделать здесь, да? Закрыли здесь снайпера, я так понимаю, это Брит закрыл его. Будем по западу. Да, есть у них инфа по ним. Нам нужно пытаться ставить атаку на... Должны не контролить этот компаунд, не давать выходить отряду снайпера оттуда и душить их. По тикетам сейчас преимущество OSD, даже несмотря на то, что они играют за слабую сторону. Патроны вам разгрузил, сейчас возьму молоток. Хаб не заблочен. Но не хватает IP движения, я думаю, что по карте и... Я пока не могу. Довольно статично играют. Тут можно спокойно с мозга их, например, крутить. Особо не контролит. Эту фобу сейчас снимает Пэтнат. Держите запад. Пэт Пинат, да, снимает эту фобу, и сейчас через мозг будет в скором времени проходить и зажимать еще Кортьярд и с востока. Север каски актуальны. Кстати, у нас по стрельбе 5. За ним последить. Он будет живой, я побольше за ним посижу. Да, клан-лидер SQD и один из лучших стрелков в США. Вообще, ну, по КД. Он оказывает. Отметку актуально поставил. Нам нужны минометы. Он прострел словил. СБ прострелил, да? Да, он через лестницу сверху прострелил. Пройти. Да, я медика не убил. Кавронетик пытается отбиться здесь. ФСБ зарядил ГП в труп. Рейти. Кобра получил дамаг. Должен что-то придумать, Кавронетик. Со север прилетел Ктур. Чекает еще и снаружи ФСБ. Наверное, предполагает, что к нему сейчас с оконом кто-то могут лететь, но... Кстати, продавил Рендей. Пока что вайпнул
отряд снайпера. Тут опять снайпер с Уралика возвращается, и тут просто у них файт отряд на отряд идет за компаунд. А в остальном здесь статичные перестрелки позиционные смотрите, я происходят могу вынести с карту здания на просто, здание, дорога но против дороги, без атаки надо север всё против слышно, юга. что они тут и делать. Тут Вот много открыто разменов. стоит Протон по флангу здесь пропушить должен. Что Протон сможет делать? У него тут высокая нас слишком объезжает, стена, и тут по никак югу. не пикнуть, только надо пробежать до конца этой бровки и что-то сделать. Я не знаю, не знаю сейчас, как он... Метка сопли актуальна. Чекается Протон. Метик играет, ничего. Играет. Окей. Да, снайпер здесь вайпает Трикстера. Граната пошла от Рендея. Что за пожилая граната? Как это она? Она в комнату влетела или что? Я не понял, что это. Закрыл его. Ну, убил его. Поймал Рендей, когда когда снайпер отвернулся в другую сторону. Восточный храм. Протон должен пикнуть. Прокидывает гранату, но она не долетает, и он умирает. На западе от мейна. Нет, он не умирает, он просто был ранен. У нас подвезли... Странно, как его он не убил, Артиллерия, Гривас. артиллерия. Я, честно говоря, немножко в За ауте мостом? нахожусь, как Есть он его не такое. убил. Может, Он еще и перевязаться успел. Есть Как так? Или что-то еще. И умер от падения, господи. Протон умер от падения. Ну, бывает. Хотя это максимально глупая смерть. Народ с востока квартиры заходит, что это? Еще подходит. Издишки по одному подходят они и пытаются пропустить этот компаунд. С зубами. Тут в каждом здании по медику IP сидит. Рейти пытается пропушить. Надо за ним успеть. Смотрим, что он тут сделает. Минометы запрашивайте, куда бить. Звездный клан лидер SKD. Шестый лог. Поднимается ко мне, поднимается ко мне. Так. Все, Да. давай, я гивапаюсь. Я не даже услышал это дело. Хорош, Сейнт поймал на подъеме Рейти. Отлично. Отлично, просто Сейнт. Красавчик. На мистерке G. Отлетает издишный страйкер. Очень нагло он заехал. Вообще без пехоты, без всего. Я не знаю, он просто на что он надеялся. Это слишком наглый мув был сейчас. Но ну, наказали, да. И тут тандем Денвик наказал страйкер. Молодец. Пехота с востоки Корт-Ярда. Тем временем размены продолжаются. Уже битва за компаунд превратилась просто, не знаю, буквально в битву за дом. Просто группа соседей дерется друг с другом. Гривус живой же, да, до сих пор? Что он делает? Не, он мертвый. Потому что он живой почему-то. Да, разрезы сейчас пошли у отряда снайпера. И забирать он должен западный компаунд. Рендей в одиночку. Соло должен что-то сделать. Соло, конечно, в эту игру играть такое себе. Но есть у него ребятишки. Парочка ребятишек по флангам. Южный актуальный. Да. Зомби со снайпером ПВП. Хаб южный актуальный. Одновременно два ПВП происходит. И оба айпишника проигрывают свои дуэли. К сожалению. Тем временем и здесь тоже... Здесь тоже один только GVP остался живой. В общем, да, проигрывает в итоге Ренде этот компаунд, отдает Запад. Должен как-то бэкаться, возвращаться и отбивать эту историю. Потому что это жизненно необходимо для удержания этой точки. Тем временем оборона приносит пока что преимущество по тике, там IP, но тот самый отряд с мечети, он уже прошел, и тралик у них у Пэтпината, и да, они сейчас харасят точку с востока, как я предполагал. До этого я несколько минут назад. Так, минуса здесь дает Пинат.
мины по кому-то. Ну, они пока просто фармят это здание, они не будут пушить. А у Нитры тут, по-моему, еще лучше позиция, да? Он пока не пикает, не пользуется. Минуса на флангах делает. Что, убивает кого-то вообще? Чей-то отряд туда. И над радом, да, он никого не убивает вообще. Да. Странный парень, здесь у него есть отличное окно, и пофармить вот это перебежечки он не делает. Ината тем временем наказали. Тут, кстати, вот это здание заняли очень хорошее. Можно, да, можно вот с этого здания как бы контролить вот эти подходы восточные. Ну, потрепали изрядно вот это здание, этот хаб. И тут концентрация какая-то происходит. Ребята сидят в компаунде, не разбегаются. Тем временем уже Бист даже в наглую подошел, я не знаю, под хабом сидит. Таким макаром и блок хаба можно сделать. Если бы вот эти ребята были более агрессивными. Пройти сов. Уже был бы давно блок хаба. Ну, надо разбегаться, ребятам. Ну, надо прям каждую секунду использовать каждую возможность, чтобы разбежаться и играть как можно шире. Но почему-то сидят, я не понимаю, почему они тут сидят. Плохо прям. Бист уже там устал ждать чего-то, да? Каких-то. Он думал, что они будут выбегать, но он уже решил сам зайти, уже наведаться в гости. Зашел он и разменялся с Альфой, с 3 ребятами он разменялся. Ну, неплохо, неплохо. Но их разрезают, но он поступил так, как должен был, наверное. Да, тем временем, после того, как этот компаунд снайпер выиграл, он еще и поставил здесь ралик, и, собственно, они полностью под себя мапу подмяли, еще и на юг пропушили, и тут уже он уже и южную часть от Корт-Ярда непосредственно зачищает, и вот, собственно, контроль карты в действии. В итоге мы имеем одно здание, один двор, на котором большая часть команды IP ресается, и, ну, сейчас просто будет какой-то безбожный фарм. Тут один Винни-Пух на фланге, да и грамматика, который понимает, что действительно надо делать. Но вот это уже поздно как-то бегать, не знаю. Надо было делать гораздо раньше. Я надеюсь, что им дали кол. Да, вот какое-то движение наконец началось. Уже с следующего дома ребята прошли. Пулик зашивает тоже, да, эти выходы контролит. Я понял, я Фога на тебя идет пехота. Я убил нахуй. 299 зданий углом. Ну да, у ребят тут противник уже со всех сторон. Тут просто фулл отряд снайпера сел в широкую. И если они сейчас все сядут в здание, ну это просто это смерть. Это будет GG на этом хабе. Ну и, соответственно, это и демонстрируется по тикетам, да, у нас потеряли преимущество IP, и сейчас происходит фарм. Начался фарм, и контроля карты нет. Red Baron тоже сел. Разработчик промода Red Baron. Или это не он? Или это он? Ребята, вам нужно юг как-то безопасить. У вас большие проблемы. Точно не уверен. Не, Стиз разработчик промода, а Red Baron это чувак из Зови, вроде как. Если это он. Южную фобу минус 0. Ну, на южных, да, рубежах тут небольшой отряд даты пропушивает. Тикеты есть. Уже Будем. пытается зажать под мейном, взять дальний юг. 5 пина тут со своим большим отрядом будет заходить. Ну, на самом деле, Sigma Directive даже особо и не фармит, на самом деле, этот хаб. То есть ребята так сейвовенько так сидят. Вон Рина что-то даже не дошел до крыши и вернулся обратно, то есть.
пытаются отстреливаться, ну, тут На хабе не вставайте на одном. каким-то чудом держится Куртьярд. Надо же. Хаб такой еще готов. Одиночные ребята какие-то отстреливаются и тормозят сейчас Сигму Директив. Он Винни-Пух, я так понимаю, тут наделал шума, да? Чекнуть его КД. Ну так. Сначала идем на хаб 6. противника, который север. Что пройти у нас? У нас тут умер опять. Да что ж такое? Я на него навожусь, он умирает всегда. Ну что такое? Я походу его проклял. Тем не менее, он больше всего ноков дал, по-моему. Да. Гуля катается на севере. Почти. в Скирсе. 7-3, 13. Ну в своем отряде. Ну, здесь сейчас Скуби. Это пулемет, я так понимаю. Китов, к сожалению, не видно. Скуби тут на пулемете нафармил, да. Фармил вот это здание с хабом и... Ну... Прям больно смотреть, честно говоря, потому что прям со всех сторон взяли этот Куртьярд, просто в котел. Слишком много, наверное, внимания на дальние рубежи обращают. IP это с одной стороны хорошо, но это хорошо, когда у тебя непосредственно точка под контролем и там у тебя все фланги держатся. Но когда ты теряешь точку, фактически Нашел фобовый хаб. потерял все направления, ну, выдержать отряды на дальних рубежах, ну, такое, мягко говоря, спорное Тебе решение. помощь нужна? Слушайте, ну на Куртьярд на сам зайти надо. Должна быть какая-то перетяжка, я не знаю. Ну, есть тут на севере вроде. Трёшка, да? Это кто? 3-й, 6-й. Отряд. Воскресенье. Ну, это отряд командирский, воскресенье на севере. The Skirts. Пытается попушить. Мукультра вообще здесь из Китая играет. Надо, наверное, в админскую панель заходить и кикать его. Командование без кита. Сейчас Куртьярд можем потерять. Запад все заблокали Куртьярд. Кошмар. Какой-то кошмар происходит. Теряем точку Куртьярда. Даже не Надо знаю. ставить Куртьярд. Ну, даже по киллам просто какая-то чудовищная разница уже, я не знаю. Ой-ой-ой, это что тут Боюсь, происходит? заезжает то ли бредля, то ли что-то. Прям больно. Кортьер помощь нужна. По Куртьярд помощь нужна, ну да. Когда тут уже полчища запушили хаб просто со всех сторон, ну, конечно, помощь нужна Это Куртьярд. страйкер на юге. Но об этом надо было раньше докладывать, наверное. ФСБ тут убивают. Пойти его закрыл. А блоки тут просто остатки уже добивают и... Да. Остатки добили. Ну, Сейнт есть еще. Сейнт. В привычной манере он лежит, контролит лестничную площадку. Традиция некая у него, я так Хаб понимаю. копают на Кортьерде. Спокойненько. Кто-то должен подняться наверх. А тут еще и зомби есть. Пытаются дефать зомби и закрывают Рина. Ну, услышали его. Целый его услышал. Пинат. Смотри, Китом поднялся, закрыли его. Зомби пикнул, его тоже закрыл кодек. Разменивает здесь Сейнт. На рефайнере нашли фобу. складной. Давайте с севера на Куртьярд заходите все. Был дан кол заходить всем на Куртьярд. Я тут посмотрю и Фобу уже снимают. камеру выше подниму и посмотрим, как это будет выглядеть с высоты птичьего полета. Давай. Заход всей команды IP на, соответственно, Куртьярд. Ну наделал здесь минусов, Сейнт, красавчик. Не захотел сидеть, вышел, его поймал все-таки снайпер на этом выходе. Да, отправляем на Кортьерд. А сколько тут сигтаков, сиговцев? С юга там
Зомби попробовал. Ой, на Что, рендейт посмотрим попробуй сесть, сверху? сесть в крысу. На кортярд. Или выбить. Гнул тоже. Да, принят. Нам бы сейчас... О! Ультра, вы как? Вы готовы сесть на технику? Берите, у вас выход открыт. Она бесполезна, забей. Не, нам нужно помочь. Снова Рейти выбить, мертвый. Северную фобу, она, вы знаете... Мне, наверное, не стоит на него камеру наводить. Мы туда просто не доедем, там бродля. А, Ну, да, небольшой отряд тут по северу, они, ну, ресаются, есть хаб. Пытаются резнуться по северу. Кстати, захват остановился здесь. Что, не триггер? Один ксера здесь из IP в триггере. Не тянется, потому что двойной забел, я понял. Я вообще даже не предполагал, что может быть тут двойной забел. Значит, отряд воскресенья добился своей цели, да, и слишком большой упор здесь всегда сделали на атаку, но у них есть хаб, благо, и они сейчас просто разрезаются и вернутся в кэп и ну, перекэпают точку. Вот он кэп у нас, Сов в кэпе сидит. Рональдо тоже в кэпе сидит. Ну и это у нас Титан тоже в кэпе сидит, то есть точка берется. Точка берется в скором времени, закэпается она. Идишками, кстати, все в порядке. Поэтому двойной забел долго жить здесь не будет. По КД, наверное, пока пройдемся, посмотрим. Таких выдающихся отрядов здесь я не наблюдаю. Даже ни у кого даже 10 ноков нет, кроме Винни-Пуха. Тут... Кратиер захват пошел. отлично. Ну, они тоже востовский захватывают. Ой-ой-ой, больше как он людей наколотил-то. Пинат. Фармили хаб, получается, своим отрядом. В опене тут 3 айпишника. Шейк. А в опене ребята погибают по опенфилду. Бегают. Ну да, тут в компетитиве такое наказывается, ребята. Так вот вы бегаете. Даже вот такая команда, как Sigma Directive, будет вас наказывать. А это, ну, не самая сильная команда. США это вообще один из аутсайдеров, на самом деле, по меркам американского склада. Ну да, взяли тут Вестаутскирс, как предполагалось. 3 человека в кэпе сидели. Все это время здесь пытаются хаб здесь пропушить IP. Это отряд воскресенья, я так понимаю. Вездесущие просто протоны, я не знаю. Все карте. Слушай, должен был. Что, не попал? Нет, попал. Все-таки достал Пеппера. Но тут фокус есть, да? Есть. Фокус не стал чекать. Вот просто поднимать. А, он убил его, он убил. Отлично, он убил протона и сейчас поднимает медика. Хаб наш блочится на кортярде. Ой-ой-ой, ну тут опять фарм происходит. Прям. Хорошо как-то прям. Сожгли, вайпнули здесь ралик. Это гноловский отряд. Поставил он ралик прямо в опенфилде по берегу. И, конечно же, такое наказывается просто моментально. Тут произошел фарм. Грейг Вард остался живой. Сделал размен. Медик. Я думаю, что его сейчас тоже запушат и бьют вот пинат уже. Техники выжигайте, если видите. Техники-то надо сжигать сейчас их. Прокинул здесь гранату, не долетела от пината. Грейг Вард
понимают, что по нему прокинули гранату, но решают все-таки поднять. И да, и просто пинат запушит и закрывает его. Фулл вайп отряда здесь. Из-за неблагополучного раллика. Ну тут, с другой стороны, и позиции, на самом деле, нет. Тут Сигу очень плохо пушить. Все открыто. Надо было, наверное, вот эти здания занимать, чтобы прикрытие какое-то было. Хотя бы хоть какое-то прикрытие, чтобы было. Мы вряд ли сможем отбить. А если бы здесь вот сделал, например, пулемет, и мог бы прикрывать отряд. Ну, по стрельбе здесь в два раза преимущество Sigma Directive. Двукратное преимущество по нокам. Ну и по конфирмит киллам то же самое. Смотрите, надо гивапаться, чтобы Сабурс не взяли и не было плюс 60. Давайте гивапаемся, не даем им. Точки, у нас фариков нет. Ну, конец первого раунда. 149 тикетов, победа Sigma Directive. Первый раунд. Второй раунд будет на финском сервере. Но еще не все так плохо, прыг. Ну, пинг, конечно, да, тут какой-то ужасный. Надо будет посмотреть, какой пинг у этих ребят. Вот эти ребята, ты понял, с Европы здесь, в SQD. Есть несколько у них парней из европейского региона. Ну, пока мы уйдем на небольшой перерыв, пару минут. Наверное, минут 5. Музычку повключаю и потом уже второй раунд. Приказ закрепиться во всем районе. Вперед! With
Пацаны, вы все расселись? Так, ну что, общаемся. Второй раунд. Финляндия. Финский сервер. Аналогичный пинг здесь у Sigma Directive. Ну, почти у всех. Тут есть скачок Ладно, может, вы из Европы, как мы на понимаем. страйкере немножко отдадите с верта пехоту. Ну, вдруг выбьют верт. Ну, 3 чела хотя бы с верта снимите. Ребятки, есть предложение? Ну, труп-то ноги есть. Ну, Тащите только. предложение, Ну, Да, зря, хотя- 2 выстрела в танк стандартно. изменения в тактику какие-то во время турнирной игры. Даже там 3 человека куда-то перекинуть. Ну, это на самом деле Давайте. не очень хороший знак. Так не делается. Я понимаю, что команда неопытная, но все равно ребятам на заметку, что когда вы играете в турнирную игру, у вас тактика должна быть заранее наготове. Каждый должен знать, что он делает. Каждая команда, каждый отряд должен знать, что он делает. И никаких вот свапов там людей, ты туда, ты сюда, такого быть не должно, конечно же. Так, что у нас по рассадке? Ну, тут, да, они решили тейкнуть город полностью. Ну, такие выступающие позиции будут у них. У Sigma Directive они будут довольно близко к краям города высаживаться, так понимаю, и встречать. Отрезать, так сказать, IP. Ну, тут у нас что? У нас имеется вертолет. В нем пилот и несколько бойцов, 6 человек без складного. Еще без складного. И также тут имеется, я так понимаю, авангардный страйкер, да? Ну, еще и второй страйкер в каждом по пехоте, но почему-то во втором страйкере. Я не знаю, это может быть баг китов или что? Почему тут нет складного тоже? Люди просто как мясо, что ли, едут? На наш верт. Ну, это, наверное, баг китов у меня, скорее всего. Я не понимаю, почему там нет складных. Точнее, китов складных нет у людей. Отображение, наверное, забаговалось. Вертолет протаранил нас и уничтожил. РНД здесь на мрапе едет разблачивать. Что произошло? Тут краш вертолетов? Как я это понимаю, да. Краш вертолетов произошел. Окей. Вертолет, я так понимаю, у них и не планировало садиться на Альхору. У Sigma Directive они Нет, не запрещено. решили это дело не блочить. Тут есть бредля, которая будет выкатываться куда-то на запад, я так понимаю. Так, что у нас первое это? Страйкер. Ой-ой-ой-ой-ой, Нурсы пытаются заливать сейчас страйкер. Одно, наверное, попадание есть. Какой-то легкий дамаг он дал. Промазал все мимо. Сейчас просто с обычного бардаковского оружия простреливает, пытается страйкер. Сейчас его будут пушить. По заряду у него же должны остаться заряды. Да. Сейчас высадка внутри кирпички произошла. Вот остается. IP.
сейчас был пусклот. Ой-ой-ой-ой-ой, кошмарит сейчас. Закошмарил просто. Нурс, Стайкер. Я не знаю, изнасилование произошло. Прошу прощения за такие выражения, но по-другому это никак не назвать. Нурс просто закошмарил здесь все. Аннигилировал. Мне понравилось очень этот момент. И остатки пехоты сейчас должны забить. И тут, да, несколько Sigma Directive бойцов. И Вуди один, ну и Эго еще есть. Ну, такое. Посмотрим сейчас, как будет их добивать. Вуди. На снайпере Вуди пытается перестрелять Акрели, но не получается. Конечно, оружие довольно, но мощное. Гнол в этом злосчастном компаунде ставит фобу. Ну, тут если резаться, тут сложно потом форсировать эту дорогу. В общем-то, да и прострелы на эту зону есть. Отсюда, от этих зданий есть хорошие прострелы. Sigma Directive занимает многоэтажку. Принял. Здесь Винни-Пух. В прошлый раз ему самое наибольшее количество ноков принесло. Сидели в многоэтажках, но тут уже сидят ребята из Sigma Directive, и они, конечно, тут его закрыли. Что вообще в целом по карте происходит глобально? Да, тут отрезали Sigma Directive айпишников, как и предполагалось, высадились на края города и просто встретили всех ребят, которые пытались там высадить. На фобе Гнола сейчас ресается, я так понимаю, вся команда IP. И... Уф, ну прям, да. Прям картина уже какая-то неблагоприятная складывается, потому что контроль мап опять... Тут что, тут наглый Семир, дроп какой-то будет, да? Хот-дроп. Бурганди. Ой-ой-ой, они высадились. Ну, закрыл его здесь. Простреливает. Культра и Сейнт. На страйкере. Кстати, Сейнт, по-моему, в пехоте был до этого. А, он, видимо, и до этого еще и на техе, наверное, был, а потом в пехот пошел. Не знаю. Всё. Да, минометы тут уже заливают Sigma Directive и... В общем... Ну, сейчас уже ребята не сидят на хабе. Уже не сидят на хабе, уже что-то. Тут прям нафарширован, нашпигованная просто, не знаю, пехота Sigma Directive. Здесь Скуби Фатдубе. Мы помним, что он в прошлый раз очень хорошо накидывал с пулемета. И контролит. Сейчас он сидел, меняет позицию. Точнее, перезаряжается. В прошлый раз он хороший КД дал в пулемете, фармил хабы. Сейчас у него есть отличная возможность пофармить вот эту всю отличную дорогу, да? Ой, что? Офигенный выстрел какой-то. Я не знаю, кто это так. Смотром? Или кто это так его... Что-то ему прописал. Держали на прицеле, видимо. Это окно. Стоило ему, наверное, окна высунуть. Зомби и Федаин будут пушить эту многоэтажку. Посмотрим. Здесь, кстати, Рейки сидит. Пытается здесь фармить. Не торопись. Пытается по-медленному. В пулемете зомби. Так, Рейти должен слышать. Да, Рейти. Слышит, нет? Слышишь? Слышишь же? Рейти, кстати, не спаднул. Мимо Рейти сейчас два человека прошло, ну окей. Поставил себе ящик. Так. Одного Хорош. Рейти насторожился. Да, там их стоит. Ну, он двоих товарищей пропустил. Ищем тур. Ищем. Вверх, я так понимаю, чистый, да? Сейчас будут ребята спускаться и должны встретиться с Рейти. Вот, труп. Куда миномет проводится? Вот Давай, А? повысил скирс. Так, закрывают он GVP. Снизу. Не знаю. Не снизу, на твоем этаже. Че, Федаин, зомби сверху. Зомби. Фидаин, ты где? Ой, пикантный момент произошел, интимная близость Еще на лестнице. Ну, Забрал. да. Забрал. Ты не разменялся, но На Федаин шаме. закрыл, да. Тут, кстати, получается, два пулемета.
Пушили. Двоечка, пулеметная двоечка, получается, запушила это здание и, ну, зачистила. Молодцы. Молодцы. 4 скрыли на разменах. Пулеметная двоечка довольно эффективное оружие. Наверное. А тем временем тут... Ого, вам Ну, заняли северные компаунды, северные компы, заняли здесь IP. Принят. Каких-то одиночек от Сигмы они перестреляли, которые на их сторону пытались перепушить. Вот это важное очень здание заняли, это очень хорошо. Есть предпосылки к тому, чтобы форсировать эту дорогу и перейти как бы в сторону, на южную сторону, в сторону West South, но тут нужны спауны, фобы. Еще по логистике здесь. А тут фобу, кстати, северную вайпнули, получается, да? Это что? Не понимаю я, кто вайпнул эту фобу. Минометы? Хаб открытую здесь стоит. Ну, хаб открытую, это, конечно. Наверное, стоило поискать позиции закрытые. Наверное, как-то вот внутри поставить, потому что тут открытые хабы в компетитив складе, они минометятся, ну, просто всегда. Чаще, чем всегда, да. В Сейвезе стоит, ну, хаб, конечно, тут... техника, Семир. Хаб спотнутый, и даже если его установят, ему все равно будто минометиться. Надо его, наверное, переставлять. Ну, сидят тем временем айпишники, они вообще не пушат. Хотя, наверное, стоило бы предпринимать какие-то попытки, потому что тут бойцов Сигмы, ну, 3 человека, я понимаю, что они контролят здесь дорогу, но на разменах можно пробовать и пушить, давать смоки. Сейд фрик. Дал, закрыл вон Томаса с ГП, ранил Гривоса. Хорошо. Вторая ГПшка полетела по второму этажу, но Гривос покинул этот этаж. И Томак не получил. Так, Эго здесь на шифте. Помнится. Ну, если они увидят, что он пропушил, они тоже будут пропушивать. И до Кэпа дошел, я так понимаю, да. Капзона. Там круги. Ну, вообще, вот эта вот многоэтажка хорошая. Тут сюда бы еще медика. Медика здесь, к сожалению, нет. Ребята без стамины. Хавай бы им туда, и чтобы они лечились. И вот с этой многоэтажки есть хороший обзор, и можно, в принципе, работать с медиком, если играть. Давать минуса, контролить подходы к точке. Это все можно делать. Воскресенье. Так, воскресенье бомбам до складных. Сегодня его услышал, но помимо. Так, ну, убили его. Понимаю, Кубранетик его закрыл. Так, ну что, снялась эта четверка с многоэтажки, и зря она это сделала, потому что это закончилось их смертью. Плохо. Здание очень хорошее, важно, и если сейчас его пулеметы Сигмы займут, то это будет очень плачевно, потому что там есть хорошие обзоры. Но тем временем остальная часть IP тоже потихоньку форсирует, как я и говорил. И заняли они Vessel Skills, кэпают его. Я думаю, что это будет, в принципе, это хорошо. Один на Альхоре поставьте. Sigma Directive в контроль мапы играет по большей части. Тут очень такой хороший спред у них по всему городу. Южных они ребят пытаются выбить. Южных айпишников. А тут что по спауну здесь идти отряд. Спаун. Где спаун? Спауна нет. Спауна нет, да. Вайпнули ралик, я так понимаю. Негде спауниться, ребята, они сейчас просто закроют, и нет, вот One Life ивент. Один брит остался, и ну, он тоже
Будет закрыт. Вот, собственно, да, его закрывают. На Курт-Ярде отбили сейчас Сигма, и вот ряд даты становится, и он будет пушить Ребят, берите South страйкер, Skills, который не знаю, или в стоит, дефе надо сидеть. закрыть, То есть Мурат, он перетянется на север, я думаю, Север, который стоит, ряд даты расстреливает, и бардак снайпера. там может быть. Тем временем взяли точку айпишники, но со спаунами беда, им вайпнули ралики, им вайпнули фобу на севере, и негде спауниться, и фактически точка в их распоряжении, но это все отложенная смерть, так сказать, потому что спауна вообще нет. Вайпнули последний ралли Гнолу, и просто, да, и это вайпнул Роналдо Бурганди, который вообще даже, наверное, особо и подозревал, что тут ралли стоит. Ну, патронов, наверное, нету у Гнола. Спауниться негде, просто поснимали все фобы и ралики, и все. Спауниться больше негде. Остатки тут перестреливают. Точку бэкаться неоткуда. Просто-напросто. И забирают под себя Sigma Directive весь город. Что тут, кстати, на Альхоре? Там, я так понимаю, логистика, да, какая-то? Да, Титан. Командирская логистика. Должна быть какая-то переброска скоро от Sigma Directive на Альхору. Так понимаю, сейчас... Ой, что это за... Пожилой вертолет. Они пытаются тут сесть. Что? Уже не пытаются. Уже не пытаются тут сесть. Я попробую поставить хабу. Так, Рендей, говоришь, поставить хабу. Находишься, Рендей. Хорошо, едет логистика Рендея с Альхоры на Vessel Skills. Ну, Нет, еще не поехал. город потерян, но кишит вражеская пехота, и надо найти еще хороший спот, чтобы будет ехать сюда. Тут есть Хельвик, снайпер вражеский. И он сейчас, наверное, будет закрывать эту суплайку. Да, -1 дает Хельвик. Ой-ой, еще, ну, перевернул суплайка. Сюда еще, наверное, минометы скоро прилетят. Пулеметы, снайпер, все сюда прилетает. И... Господи. Шилова. Ну, тут Джеки, конечно, живой, но тут это дело перезапушится и убьется. Блять. Мертв. Да, организация спаунов в этом городе сейчас в данный момент. Это невыполнимая задача. На Альхору уже подходит. Дали инфу, что подходит на Альхору, ну, там один товарищ на лате на Семире катается, пытается, я так понимаю, хантить технику. Да, пытается, он, наверное, хотел к мосту проехать, чтобы захантить технику. Тут его пытались встретить, и он отбился. Вот же. Вся команда... Альхор есть в компаунде. Так, а Фога? Что Фога? Ну, Фога пытался задавить эту радику, да? Но... С ним справились. Попросту негде резаться сейчас айпишником. И, понимаю, ну, фоговский отряд мертвели сейчас. Гнол всем составом встал по Альхоре. Рендей всем отрядом встал по Альхоре. Воскресенье здесь едет. Пытается объехать здесь на Мрапе по северу. На фланг, видимо, пытается пройти. Ну, даже если они с ралика высадятся, ну, тут вся команда Sigma Directive на другой стороне карты и в городе сидит и... Четвертый, что это там было на фобе? Что они сейчас вообще будут делать? Копают. Противник. Вот имеем такую вот историю.
Ну, закрывают там грамматику. Да, именно причем грамматику и закрывают. Он так, я так понимаю, он сидел за пулеметом. Шот прилетел. Вертал шот. Ой-ой-ой, высадка. И кто там, космодром? От города. Например. Горит мраб, горит. Горит мраб. Танк. Душит очень сильно, душит здесь. Воскресенье. Даже, наверное, ральки не поставить. Он просто в логово, волчье логово он высадился. Пишет противник. Да он у него 50 метров будет, тут уже даже нют смотрит, контролит. Сейчас просто смерть будет мгновенная. Конечно. Йор тут заходит, последнего пытается найти. Фокус! Ой, фокус. Не выиграл дуэль с Йортом. Мне кажется, ребята не нервничают уже. Ну, по стрельбе. По стрельбе такое же двукратное преимущество, как и в прежнем раунде. Хотя вроде такого откровенного фарма и не было здесь. Точки. Никто особо даже и не настрелял. Ух ты, вот это да. Ребята решили по пустыне по голой запушить точку. Эти не пушат. Это мне напоминает Invasion на Басре. Да. По голому полю вся команда пушит атакующая, когда забирает Ахору. Таким же вот широким спредом они проходят и... Но это Invasion, а тут компетитив игра. Как Rivals. Тут билет в один конец по этому полю. Как он умудрился умереть? Нурса или чего-то? Да, это от Нурса, наверное, да, он умер? Что у нас делает Шейк? Тур от Шейка. Обзор вообще. Ну да, обзор такой. Сами судите, в общем, какой обзор. Страйкер здесь с пехотой. С мейна выехал. Танк на мейн. Это что? Это логистика, что ли? Или это как зовут? Вау, это что? Роналду Бурганди по краю карты, по северному, видимо, будет объезжать. Кто-то на запад? Или он хочет сюда объехать, я так понимаю. Интересно, посмотрим. Посмотрим. Ну, Sigma Directive тут особо пока не атакует. Фулл отряд здесь. Рендеевский. В полом поле пытается запушить кодек. Их тут встречает. Закрыл он тут. Сделано. Обзор отличный. Обзор у него здесь. Стиферми. Называется. Совывающиеся головы. Еще в зданиях там дальше есть стрелки. И
Смотрит направление здесь Sigma Directive. Тем временем Роналду Бурганди. Северная суплайка. Не, мне все-таки действительно интересно, что они тут будут принимать. Так, шейк. Шейк. И тут у него просто чуть ли не под носом суплайка. Очень близко. Так, шейк крутит башню, но он смотрит в сторону Альхоры. Ну, конечно же, он там ничего не увидит. Суплайка и... Так. Роналду Бурганди. Дроп. Что он? У него лад есть. И метка. Да, метка на эту историю. Шейк у него есть. Меточка. А, так их вдвое было всего лишь. И это, я так понимаю, труба, да? Или нет? Нет, это ГПшник. Все-таки ГПшник. Так, Шейк увидел все это дело. Что-то он должен предпринять. А это, кстати... Да, это действительно суплайка. Пехота уже на Просто я проверяю иконки. Кто не знает, что с обновлением есть баги иконок. Вот как вы видите, тут указано, что есть тут человек в машине, но на самом деле его там нет. Бывает, что иконки багуются и вообще неправильно показывают там. Там, где суплайка, они могут показать мрап, например. Совершенно не ту технику. Паровозка у нас под мейном. Шейк увидел это все дело и дал ему касочку. Инфу дал. И уехал в город. Гнул это все дело, пойдет встречать. На 24 тикетах, да. Паровозка едет по крайнему западу. Ого умер на северо-востоке. Ну, это уже какой-то сюр небольшой. Тикеты, кстати, улетают просто с какой-то космической скоростью. Рендей тут посреди голого поля погиб. Героически. В общем-то, да, я думаю, что тут особо уже ребята сами понимают, что нужно им набираться опыта. Ой-ой-ой, как тут прям издевательский сейчас выстрел от танка был. Ой-ой-ой, еще один выстрел. Прям издевается танк. Сбивает пехоту. Танк выжил после самолета, представляете? Танк выжил? На этом стоит. На починке стоит танк. Сиговский. Так, что он с Роналду Бурганди делает? У нас он ралик поставил здесь. А на суплайку он забил? Забил. Сколько у него людей вообще в отряде? О, ну, довольно большой отряд. Но мертвых, я так понимаю, что у него нет. Умирает Винни-Пух. На последних тикетов я, пожалуй, наверное, просижу за... Ну, тут глубокая речка, тут ее форсировать. Это дамаг получать. И минут решают вообще просто в наглую по мосту пробежаться, и никого даже не бывает. Рафаль. Рафа, наверное. Опа, граната от Рафы. Фу, ну нет. Рафа. Не докинул Рафа. Прям на полпути только граната взорвалась. Где она должна была взорваться? Так, Демент. Понимает, что в него прикинули гранату. Так. Хорошо. Демент убивает. Рафу. 331 тикет. Второй раунд. Победа Sigma Directive. К сожалению, проиграли наши ребята. Ну,
Стоит им набраться, наверное, опыта стоит набраться ребятам. Ну, если они вообще хотят продолжать играть в компетитив, потому что это совсем не то же самое, что и паблик. Как они, наверное, в этом сейчас и убедились. Хотя при этом ребята играют на серверах русского сообщества, а там играют соревновательные теги, и ну, должны они временами все равно чувствовать, каково это играть против опытных ребят. Я думаю, что им это даст какой-то опыт, ну, то есть игра на паблике, и тут они... Ну, тут все равно много очень имеет значение контроль карты, шорт-коллинг, да, то есть то, как кто и как командует, то есть должен быть командир стороны, да, так называемый. Человек, который руководит перетяжками, человек, который руководит действием команды, дает колы, когда это надо, где надо задефаться, где надо взять, там, запад закрыть, там, юг и так далее. Вот такой человек айпишникам нужен, и с таким человеком игра у них пойдет получше. Ну, а сейчас... Ну, сейчас, в общем-то говоря, я им пожелаю только развития. Хотя, я не знаю, ну, это, наверное, коалиция на один турнир. Хотя, может и нет, может, ребята войдут во вкус, может быть, им это понравится. И они решат продолжить. Ну, я не знаю, в общем. Но при этом все равно желаю ребятам не расстраиваться, играть дальше в сквад. Ну, по крайней мере, они пробуют играть в соревновательный сквад, они вообще пробуют, каково это на вкус, горечь поражений, все это, вот. Так что я пожелаю спокойной ночи всем, хорошего дня завтра, чтобы вы выспались, чтобы у вас было много энергии и было много огня в глазах. На этом я со всеми прощаюсь. До свидания.